Hyundai Tucson 2 литра. Работает так. Так. Короче, стучит. Hyundai Tucson 2 литра. Стучит. Эндоскопия двигателя, второй цилиндр. Видим задиры на одной стороне. Ну и другая сторона тоже еще более сильные. Болезнь этих двигателей задирает цилиндры. Смотрим третий цилиндр. Картина такая же. То есть у нас все цилиндры подрало. Здесь еще сильнее эта сторона. Прям глубокие. Вот видно, прям глубокие. Смотрим цилиндр первый. Там пока поршень выставили в МТ. Тоже видим, сразу видно задир. Ну, в общем, как и у многих этих двигателей, вот особенно сильно, надо капиталить. Растачивать, гильзовать. После этого походит. Четвертый цилиндр, такая же картина. То есть все задано.